Друзья, мы собрались сегодня по очень печальному поводу и прощаемся с нашим товарищем, который геройски погиб, защищая нашу Родину с оружием в руках. Он мог где быть в этом бою? Группа могла не быть в этом бою. Они были в другом месте. Когда они узнали, что там происходит штурм, что там негодяи захватывают отделение милиции, пытаются захватить оружие, чтобы принести еще больше горя нашей стране, Он вступ... они вступили в бой. И в этом бою ребята понесли потери. Родион ушел от нас на всех, после этого боя. では、ここで何度も会い続けるようになります。<noise> Радіон це мій близький друг, охоронець і водій, командир першої роти. Його застрелили пострілом в спину. Він прикривав захід моєї групи на перший поверх, заплаченого терористами РВД в Маріуполі. Терорист вистрілив йому в спину. Ми його знищили. там? Там на місці. Моментально. Мы даже автобусы продали.